Так, Вадим, доброго дня. Доброго дня. Расскажите, пожалуйста, про себя, из какого вы города и чем занимался, взагалі до крипты? Я из города Одесса, работаю в логистике уже много лет, наверное, порядка угу. 15 лет. Как бы в крипту хотел прийти еще, на года три. До этого несколько у меня было попыток, и каждый раз как-то все заканчивалось неудачно, не смог разобраться. И сейчас вот как-то дело двинулось с этого лета, с этого июля. И уже дело пошло в гору. Так сказать, трейдингом тоже я по сигналам, по рекомендациям занимаюсь. Конечно, смотрю практически каждый обзор ваш. Начал уже что-то понимать отдаленно. Ну, хотя бы направление, вектор, которым вы объясняете примерно свое видение, как будет происходить. Все это очень увлекательно. Думаю, что сейчас такое время, когда... Ну, как би бы вже стоит точно в это запрыгнуть, тому що это будет, уже, уже будет поздно. То, що раніше не успіха, вже не так наверное, страшно, але то время вже вот пора угу. в це все внедрятися і розбиратися хотя бы в какой-то степени. Скажіть, будь ласка, як або де ви вперше прочули взагалі про ФФА? Тому що багато дуже шкіл у нас в Україні так з криптою та з трейдингу. И где вы вообще почули, и чему саме мы? У меня такая история вообще. Я на несколько пробных каких-то занятий или пробных вебинаров. В основном шло обсуждение такое очень общее, как мы будем хорошо жить, как мы будем хорошо себя чувствовать, и как все будет замечательно. Но как это сделать, ничего и какие будут для да? этого да, и для ты этого будет. Да, да. Ну и потом, на самом деле, у меня подруга взяла себе курс, она как-то давно была подписана на Орловскую, взяла себе курс, я у нее подсмотрел, я посмотрел даже пару с ней каких-то уроков, установил биржу, залил свои, наверное, не первые 100 долларов, я когда-то давно еще покупал. На один музыкальный фестиваль NFT, uh -huh. это был мой первый опыт, и вот это NFT дало мне пожизненную скидку на фестивале, то есть я могу пожизненно покупать по самой низкой цене, которая, ну знаете, как билеты сначала самая низкая, потом дороже, дороже, дороже. Понял. Uh -huh. Вот такие вот у меня nft остались на мой любимый фестиваль. Ну и потом больше опыта не было. И здесь установил пару ботов, залил 100 долларов, установил биржу, и все это начало очень сильно увлекать. Установил какой-то бот с Велеса самостоятельно, который я поработал. Поработал, и потом, по каким-то непонятным мне причинам, смена супер тренда. Я даже в GPT-чате проверял, так и не разобрался, что именно значит супер тренд. В общем, оно меня выбило в минус 35. И вот в тот момент, когда этот бот именно великость, милофопашный, не уходил в минус и дал мне этот минус, я начал потихонечку смотреть, как там вообще происходит. эти тейки, как это все рисуется на графике. Но это все стало больше увлекать. То есть опыт, когда у тебя красным горит, минус, он гораздо быстрее получается. Че, когда у тебя все зелененькое и только приходит а и, а и, а телеграм-сообщение. Да, все замечательно, все летит, все набирается. То, понравился, мне подход, как Александр. Это все доносит, все довольно просто, понятно, и все очень по делу. Все его курсы происходят очень понятно, и у меня вот начала складываться в голове какая-то картина про эту криптокультуру. Скажите, будь какие инструменты сейчас вы используете? Мы понимаем, сейчас, что вы это совмещаете с основной работой, то есть это параллельно, это уже больше как або другая работа, або как хобби, або и так далее. На каких инструментах вы сейчас фокусуетесь? То есть, какие у вас больше притоманны вам и вот, какие вам ближе? Угу. Сначала было все просто. Устанавливал ботов фьючерсных, да. потом начал добавлять спотовые ботов чуть позже. Чуть больше долил денег, потому что все-таки старт без капитала мне было и неинтересно, и невозможно, наверное, в этом участвовать. Он, наверное, для таких молодых людей, которые готовы клепать аккаунты, постить это все. И заниматься. Поэтому добавлял чуть денег потихоньку и потихонечку расширял количество ботов. Начал добавлять спот, потом все-таки понял, что спот нужно тоже держать. Затем обратил внимание на раздел ICO. Вот оно мне, наверное, даже такой дало, какой-то выход дало мне, что я был стал частью вот этого всего движения. Зашел в ломбард. Мне там дали локацию на 217 долларов. Я продал за 470. Ну, это было прикольно. Это было необычно. Я поучаствовал в каком -то проекте. Плюс 100% да, на нем такие. Этот самый. Ну да, 2,3, по-моему, я считал. А. К сожалению, на Falcon меня не пустили. У меня есть друг, он 5 лет уже этим занимается, но я его тоже, кстати, подключил. Даже получил где-то бонус, пошел на капиталиста я даже получил 151 доллар. Это с амбассадорской программы? Так, так, я ему скинул ссылку, он уже пошел по программе. Его пустило, на Falcon меня нет. Вот, он там со 117 долларов получил 1080. Было о, мне обидно, наверное, неделю об этом думал, потом все-таки пустил. Про 10 иксов. Там писали, что получили 17, но, наверное, все-таки было все переукрашено, потому что там невозможно было словить тот пик магнета FF, когда он там выскочил на пару минут, на полчаса и потом до такого уровня, но все равно очень высоко скрутился. Поэтому сейчас очень сильно нацелен на моментум, предпринял все для этого действия, подключил пару друзей, людей, чтобы было больше шансов попасть, поучаствовать. Провел эту всю ликвидность, надеюсь, что мне дадут какой-то вход. И надеюсь, что это все получится в нынешней ситуации, которая болтается вниз-вверх. Я понимаю, что даже для вас, профессиональных трейдеров. У меня уже неделя выходного. С маленьких сделок чуть не получается отбивать. Я в эти сигналы свинг захожу побольше, наверное, не соблюдая риск. Я вчера еще раз пересматривал видео, как соблюдать риски. Mm -hmm. Не зря пишется каждый раз в сигналах 1, 2, 3 процента да, или 0, да, 2, 0, 5. Да. Теперь до меня уже стало доходить, что если я буду не придерживаться этого, то я возьму свой кусочек, который я выделил под трейдинг, чтобы практиковаться, учиться, я его быстро солью. Почему такие риски? Потому что у нас, ну, каждый трейдер, он разраховывает под свой объем. Ось, и, например, он знает, что, например, если у него есть тут стоп, тут БУ, Тут стоп, наприклад, у нього мінус 3-5%. Він закриває потім одну угоду 1 до 3, він однією угодою перекриває весь збиток. А якщо до цього ви, наприклад, закривали мінус 2%, потім мінус 5, потім мінус 10, і у вас загалом мінус 15, а потім ви закриваєте одну угоду 1 до 3, то вам ще треба 12% заробити, щоб вийти тільки в Так, да, Він ж розписує так, як це робиться професійно. Тобто, щоб потім, наприклад, якщо тут іде череда невдач, або, да, наприклад, якщо ринок не зустрічає, Ризик йде занижений. Да? Якщо ти заробляєш на незрозумілу ринку, добре, десь йде якийсь відсоток і так далі. Якщо не заробляєш, потім, якщо стає дуже все зрозуміло, ти однією угодою перекриваєш, і в тебе і збиток перекривається, іде заробіток. Тобто така сама от історія, наприклад, з скальп-сигналами, тобто з рекомендаціями, з якими ми зараз працюємо. Там взагалі тобто ми беремо там. Ну ви ж прям бачите, там Ерік відкриває, закриває угоди, в нього там тейки, ну по 100 доларів, по 200 доларів. І це від його об'єму, ну тільки на фічах, це 0,2%, два відсотки, нуль Заходить навіть одним відсотком ризику, і теж це все показує. Тобто, це теж робиться для того, щоб, наприклад, зараз поки ринок ось такий, ми пробуємо це робити так, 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 а потім йдемо далі. Тобто тут просто потрібно більш прислуховуватись і все, і розраховувати ризик і буде все добре. Тобто, потім однієї Но... прикривається все. Я про сигналах заробив там 20 доларів. Потім чи по сигналах, чи сам щось додав злих 25, але це більш-менш там близько нулю. Mm -hmm. А потім зашел на все шорты, завысил ризики и тратил там 150-200. Уже начал переглядать, а как заходит в угоды правильно, как все это Начал больше в это вдумываться. Увидел, фото вчера на стриме вашим с Эриком, да, что у него есть дневник сделок какой-то, я uh -huh. еще не познакомился что это такое. То есть понимаешь, что у вас это все расписано, рассчитано не так просто, а так, чтобы в целом за какой-то период, две недели, три недели, месяц, это все выходило потом в плюсы заработка. Та же самая логистика, как и в логистике работает. Мы выезжаем с пункта А в пункт Б, мы знаем, как мы это самое. Если мы видим где-то вот тут э, затримку, тут какую-то это, все, мы это все решаем. Трейдинг это то же самое. Есть точка А, точка Б. Тут, например, есть какие-то неудачи. Да, то есть где-то может груз потеряться, где-то может еще что-то, где-то какие-то проблемы на таможне. Точно такая же история в трейдинге. То есть упал рынок, вин не вот, что-то хаотично работает, попробовал раз, два, три, не получается, выбивает, все, уходим, оставляем. Потом начинает работать, зарабатываем. Вот. Потому что если делать и упорствоваться дальше, то есть не иметь вот этот способ остановки, не иметь способ того, что, допустим, где-то азарт, когда включается, тогда начинается стопроцентный слив. Тогда вот все можно потерять, вот прям под ноль. Даже больше. Да. Но вот в ту ночь, в пятницу на субботу, у меня включился азарт. Я просто сам, по-моему, начал заходить в биток, начал сортить, почему-то. Но оно раз сработало, два сработало. И в тот момент мне начали приходить письма. У меня сгорело три аккаунта. Uh -huh. на и на онда. Я сначала не понял, думаю, может, я сильно часто переставляю стоп-лосс, либо, не знаю, сильно маленькие сделки часто, что мне какие-то предупреждения приходят. Потом я уже понял, что это были письма про ликвидацию. И в тот самый момент, когда биток начал, так вот, литься вниз, я просто не успевал переставлять стейк профит и стоп-лосс, и оно у меня закрыла где-то. То есть я мог бы там себе какую-то еще, не знаю, хотя бы там, я мог бы себе компенсировать. Uh -huh, uh -huh. А так меня только чуть-чуть компенсировал вот Салана, Он в какой-то момент, видимо, там тоже верит завис, не сделал тейк. Я захожу, там стало богу, ликвидация нет, а висит плюс 400. Uh -huh, uh -huh. И я пока думаю, так, это ошибка не ошибка, как пока переварил в голове, нажал, закрыть по рынку, и оно уже было 266. Тоже переживал в общем тут нужен еще серьезная технологическая подготовка потому что для меня это сейчас такое сразу включается азарт, сердце начинает встречаться быстрее в любых ситуациях плюс минус все равно начинает встречаться это конечно нужно нужно к этому какую-то иметь другой подход принимать события сто процентов сто процентов Скажіть ще, будь ласка, про свій перший результат. Яке у вас досягнення? Ось з ваших результатів найбільше гріє душу, що прямо от, ну ось, наприклад, у мене там була така угода, от я на ній стільки заробив, я її пам'ятаю. Це було там на ботах, або це було на ручному трейдингу, або це було з активностей, да, які ви там робили? У мене в цілому насчитали, ну там кадав, був писной, на щиталі тисячу сто чем-то доларів зароблених, якщо не вважати ліквідацію. Вот, допустим, абстрагируемся от ликвидации. да, с то долларов, на самом деле там было чуть меньше. В совокупности с что-то капало. Конечно, самое интересное было это получить профит с ICO. Ну и еще один такой был случай на вашем телеграм-канале. Где-то в комментариях подсмотрел, по-моему, муха там летела вверх. Да, Какая-то да. монета летела вверх, и я просто где-то там вычитал, сам зашел на биржу, зашел в лонг, и, по-моему, у меня было там 20-30 долларов плюс. При том, что ну, до этого какие-то если пробовал, то там на 1-2-3 доллара 5, и тут сам зашел по какому-то сообщению, по какой-то информации полученной с вашего канала. И это меня тоже очень сильно это, да, накидал и скинул всем нашим студентам, с кем учился и всем знакомым. Вот это, наверное, было такое одно из первых ярких впечатлений. Комьюнити и, в общем-то, с кем это все переживать, все очень важно. Даже все эти ликвидации было легче переживать, считая, что в этой беде я не один, а таких очень много. Ну, вот тут, мне кажется, на есть питание: что касается комьюнити. Тої віть, що ви розповідаєте другові або комусь із їх знайомих про наше ком'юніті або дискорд сервер? Що б ви сказали? Що корисного у вас є, і наприклад, ну навіть там стріми, які ми проводимо. Ну ось загалом ця вся інформація. Я би сказав, що знаєте, зараз дуже мало хто визиває довір'я Mm -hmm. Потому что очень много всяких курсов, групп, людей, которые как бы, скажем так, мне по крайней мере кажется, или я себя так настраиваю, что вы и ваше сообщество, и вы и там, Эрик и кто еще участвует, что делает это как-то, ну, откровенно, вот, скажем так, или с, этой, с открытой душой вот, дают все эти обзоры не просто для наполнения контента, а что возможно, по крайней мере создается впечатление, что действительно хочется, чтобы люди в это больше погружались, чтобы наши украинцы погружались, в это дело, и нас становило больше. Больше, которые в этом деле шарят, которые разбираются, чтобы у нас создавалось сильнее и сильнее комьюнити, сообщество, с которым это можно делать вместе. В любом случае, во всем есть какая-то выгода, но здесь как бы тот же платный дискорд, хотя на самом деле цена не такая наверное, и высокая, по сути. Если можно с одной сделки заработать по сигналу там 200 долларов, то заплатить 40 месяцев, наверное, не составит проблемы. Тем более, что я еще получил со скидкой, так что я еще и скидку 100 долларов получил, и было вообще приятно. Одни плюсы. Поэтому я, в принципе, если с кем-то начинаю об этом общаться, то я обязательно рассказываю. Рассказываю про Discord, рассказываю про, в принципе, про обучение и советую. Что бы вы порадовали тем, кто, в целом, заходит в эту сферу и только начинает? Особенно от себя. Я сто процентов порадую всем попробовать mm -hmm. хотя бы. Опять же, я абстрагируюсь от этой ликвидации. Это какое-то было такое событие, да, экстраординарное. По сути, я свой курс, не считать этого, я, по сути, свой курс купил, действительно. Да, я там вложил каких-то денег, но не каких-то там баснословных денег я вложил. И я купил с ботов, я купил с ICO. Вот благодаря тому, что я чуть-чуть, слава богу, у мне дало времени, я там да, раскидал все свои деньги и на спотовых ботов, uh -huh. грубо говоря, там почти половину, и на фьючерсных, просто с эфиром все было в порядке, на битоках не было. Поэтому ну, я бы всем порекомендовал попробовать и обратить внимание на все сферы, не только там на трейдинг. Я в будущем, наверное, к этому приду, просто чуть-чуть позже, пока не готов, но думаю, что в будущем приду и, надеюсь, попаду к вам на курс. Как я понимаю, вы его лично ведете, да? Если... Моя команда, да, я просто на менторском процессе. Ага. Ну, как-то так, да. Я обязательно на него еще думаю, до него дойду, думаю дойду и до самого высокого уровня этого курса, чтобы получить там прошку. И обращать внимание на все ветки, которые там есть разбираться в том же ICO чуть больше, прислушиваться ко всем советам там. Потому что, в принципе, такой информации, таких советов ты нигде ну, больше не найдешь. Может быть, есть какие-то другие сообщества, я не спорю, но я имею в виду ну, здесь. Мне столько было получено но информации, столько открыто новых дверей. Четыре месяца назад я бы точно не зашел ни в какое ICO, никуда бы не закинул деньги и не получил бы с этого вообще что-то. Я даже не понял бы, что это значит. Пробовать стоит, я думаю, что еще очень много времени это будет развиваться, пока не придет что-то новое. Так, да. добре, дуже дякую. Хочу звернутися до тих, хто буде нас дивитися, або дивиться зараз. Дивіться, якщо ви хочете розпочати шлях у крипті або трейдингу разом з нами, ось ви можете залишити запитання, з вами зв'яжеться менеджер. Ось, і на безкоштовну консультацію приведе і задасть вам питання з приводу того, де вам краще почати. Тобто, це або ICO, ось про те, що ми балакали з дімом, або це тільки боти, або це трейдинг. Тобто, ви можете отримати цю якраз таку інформацію. Тому. можете завести заявку, нижче и чекати, как раз таки нам звонил. А мы это вот дуже дякуем вам и вам дуже дякуем. Мы а, будем рады вами побачити. Да, я тоже. Побачимся уже в Дискорде и потом жду на трейдинги, потому что на трейдинги у нас дуже интересный оффер. Десять тысяч долларов даем в управлении. Да, слышал, слышал, да. Да, поэтому я Обязательно буду... приду. Думаю, да, в следующем будет... году приду. Да, если будет больше свободного времени, тут сразу говорю, что если вы хотите идти, то надо, чтобы было время. То есть это либо надо брать отпуск там на месяц и так далее, чтобы учиться, потому что очень много времени оно отнимает параллельно. Ну, то есть, как бы студентам еще нормально совмещать, но если прям это работа, которая там с утра до вечера или бизнес, то. Как бы надо где-то брать отпуск. Надо будет выкручиваться, что делать? Сто процентов. Время идет, надо находить дополнительные способы реализации. Сто процентов, Все, огромное спасибо еще раз вам. Все, на связи. Да, взаимно. на связи. Здоровья.